все, означает, что выпьем за ту многострадальную жизнь, здание. Я хотел сказать, не скажу, с мужиками, да, вот, правильно, с мужиками. Ну какой он мужик интеллигент, да, может быть, нет, не конкретно, я за всех. Вот, на Байконуре. За женщин. Спасибо. Ура! А вы пойди туда, которую вы нам не давали. Вспоминаю анекдоты, они все из жизни. Кеннеди стал президентом, помните, Карибский кризис и все прочее. Когда первый спутник, ладно, он маленький полетел у нас, у них 4,5 тонны, потом полетел. Вот. Ну, первый как-то не пережили. Но когда полетел, да, когда полетел Гагарин, это был шок полностью для Америки. Америка взбунтовалась. Как так? Они считали, что они все впереди планеты все, и тут такое. Страницы всех газет тогда заполонило выступление в Конгрессе Кеннеди, который со слезами на глазах извинялся как бы за предыдущих своих товарищей, в кавычках. И вот тогда, помните, они в пику нам сделали программу освоения Луны до 69-го года. Они ее выполнили. Но я не об этом хочу сказать. То, что сделали вы, и то, что продолжают сейчас на космодроме ваши ученики, ученики ваших учеников, это, несомненно, ваша заслуга. Почему? Потому что долгое время, понимаете, в силу определенных обстоятельств, никто в России и в СССР не знал, что там работают военные. Ни один гражданский не мог сделать то, что сделали вы. Будь то строитель, будь то врач, будь то в таких диких степях, в которых работали вы. Такая вода была в Сырдарье, когда 3/5 Сырдарьи, а остальные за 22 километра качалась. Понимаете, да? И вот сейчас даже говорят, вот космодром запускает, структура Роскосмоса от высшей структуры, которая есть на космодроме, и до начальника отдела возглавляют офицеры запаса. Офицеры запаса. Нигде сейчас для космодрома кадры не готовятся. И идет, вот поймите правильно, умирающий космодром. Умирающий, потому что люди работают там и за 60 лет, стартовики, в условиях и жары, и холода. Это те люди, которые прослужили на космодроме. Приедет 50-60 лет, ему здесь работы нет. Он привык делать определенную работу, согласен со мной. Понимаете, да? И это про вас сказал Королев. Я, говорю, за одного испытателя полигона даю 5 своих промышленников. Это про вас он сказал, когда говорил, вот Владимир Алексеевич, на техруководстве выступает замтехрука и говорит, давайте я доложу о состоянии корабля. Он говорил, пусть докладывает военный представитель. Но представитель имеется в виду полигона, не ПЗ. Говорит, он правдиво расскажет. Понимаете, да? И вот сейчас, вот у меня специалисты прилетели с НАСА, они говорят, НАСА портреты Гагарина висят. Независимо от того, что они, ладно, наши враги, но пройдите по городу, Санкт-Петербургу, ни одного портрета нет. Вот поэтому, говорю, молодежь и не знает, кто сейчас на станции летает, кто 2 человека полетели на год. Вот спросите, вот такая у нас сейчас пропаганда идет. Пропаганда. Но я другое хочу сказать, что космодром жив, работает благодаря вашим ученикам, ученикам ваших учеников. Вот. И 31-я площадка работает по пилотируемым пускам, и первый старт работы по пилотируемым пускам, независимо от того, что, да, разделили космодром, все ломают казахи, но это их собственность. Это не вина казахов, это вина тех, кто космодром единочасье передал Казахстану, независимо от того, что его строила Молдавия, Белоруссия, Украина и все прочее. И, естественно, они ломают и казармы на 2-й площадке, на 31-й площадке, это их собственность. И винить их в этом нельзя. Нельзя. Это наши подписали такой договор. Но независимо от этого, мои функционируют, пусть там 80% казахских студентов учатся. Госпиталь, конечно, там уже 2 корпуса разломали. Если мы соберемся где-нибудь в следующем году, я вам покажу слайды, где вы увидите, какой город. Стены, там, окна определенных домов заложены кирпичом. Все вот такой вот ситуация, понимаете? И то, что 115 миллионов долларов платит в год Россия за аренду космодрома, это тоже не вина тех, кто там работает. Администрация и до начальников отдела тоже занимают офицеры запаса.
умер Безенцев, но сейчас Петренко исполняет обязанности полковник. Понимаете, что дело? Запасы. Все космодром держится на военных. Поэтому я хочу выпить за вас, которые воспитали такую плеяду учеников, и которые до сих пор продолжают ученики учеников, да, работать, испытывать в тяжелых условиях космическую технику и осуществлять запуски на космодроме. Космодром — единственный в мире космодром, который больше всех осуществляет запуски. И ракеты типа «Союза», «Союз-2», сейчас 29 числа будет с 31 площадки запуск грузовика. Вот по этому запуску будет затем переходиться на ракету «Союз-МГ», переходить на ракету «Союз-2» разработки Омска. То есть система управления с Харькова будет снята с ракеты. Понимаете, в чем дело? Ну, Харьковская. Вот так переходим, мы занимаем импортозамещение, как говорится. Хотя и отношения с харьковскими заводами нормальные, и все прочее, понимаете? Вот. Поэтому за вас тоже. Подождите. За первый космодром мира. Да, и еще маленький момент. Больше нет никакого космодрома. Вчера как раз исполнилось первому управлению 53 года. Володя, я сказал. За первый космодром мира. Да. И больше нет никого. Здоровья! Ну давай. Черновцы не забывали. Готовлюсь зорничником для выступления. Я здесь сижу, они меня ждут. Владимир Алексеевич, Котенко. Спасибо вам. Сейчас. Я начал тебе говорить, был на курсе МЧС. Там железно, по полную минуту опоздать и раньше уйти. Да. Муж у меня закончил Серпуховское училище, золотой медалью, потом поступил в вам в академию. Я с ним познакомилась на первом курсе. Я фармацевт по специальности. С космосом как я связана? Когда моей дочери исполнилось 9 месяцев, соседка кричит. Я в садике гуляла с девочкой горного института. Она кричит: Валь, скорее домой, Гагарин в космосе. Это было. А в 1963 году мы приехали на Байконур. Муж, когда приехал, ну каждая жена хочет быть с мужем. А я вообще была очень капризная. И стремилась с мужем вместе поехать. А он мне пишет: жить негде. С казаками хочешь в палатке жить? Разрешилось все простым путем. Оля Ломова, с ним вместе в одной школе училась жена Анатолия Алексеевича Ломова. Они уезжали в отпуск. Мы поселились в их квартире. Прожили там месяц, они приезжают с отпуска, и мы еще месяц прожили. Потом мы прожили месяц у Виктора Павловича, начальника Бодина, он уехал в год. Потом нам дали комнату на 8 марта квадратную. И я к тому времени забеременела вторым ребенком. К нам пришел Удальцов, полковник, посмотреть, как его живут сослужители. Я мою окно. Он меня не видит, я стою на столе. И говорит: что ты хозяйка, лужу такую распустила от самого окна, иду. Когда я к нему повернулась, я на последний срок. Он ко мне подбежал, снял меня. Ребята домыли окно, который с ним вымыли пол. А у меня еще сосед был, Иван. К нему жена не видела. Многие же жены есть. Я говоришь, не все такие были, как мы, прожившие 48 лет, как сумасшедшие, за мужем везде таскали, да? Таких, скажем. Теперь приехала, работы нет. Пошла в детский садик, воспитательница. Полгода проработала, устроила своих детей, подошла моя очередь в гарнизонную поликлинику вашу в Ленинске, киоскером. Детей, значит, я устроила, меня оттуда не отпускали. Говорили, 2 месяца отпуск, оклад больше. Но у меня от природы вот это была тяга к фармацевтическому. Папа больной, астмой после войны, сражался в Норвегии. Мама диабетик, лекарств нет, а я с фактически у них сидела.
Вот что я вам хочу сказать. Второй раз, когда я столкнулась с космосом, это я работала когда в детском саду воспитательницей. Там работала сестра Волкова, врачом. И когда вот несчастье это случилось, Волков Хасаев погибли, это было страшно, конечно. Со второй трагедией я столкнулась с Комаровым. Я выхожу из аптеки, меня муж встречает. А Комаров не ходит. Значит, сейчас скажу. Очень долго. Подготовка. Быковский, Комаров, Рюмин. Да, их очень много было. Так, Валечка, Нет, они втроем выходят из пельменной. Валентина Мне говорит, посмотри, в центре просят завтра тост. полетит. Сейчас я скажу, последний, все, закончу на этом. А мне сон приснился, что этот корабль сгорает. А муж собирается на работу. Я ему говорю, он говорит, а что я скажу? Материал сырой. А что я приду и скажу, что моей жене вот сон приснился, там сгорел. И вы представляете, какая со мной была истерика, когда действительно пришла с работы, в 7 часов включили. И он погиб, это было трагично. Вот так я была связана. С Леоновым я была как связана. Дочку младшую пионерку принимала. То есть со всеми была связана. Хочу вам сказать, в самые прекрасные времена, вот сейчас с охотами созвали, Да, на в Байкале. Томске живут, в Казани живут, в Днепропетровске, в Чернигове, в Виннице, в Москве, в Подмосковье, в Ленинграде, в Санкт-Петербурге. Все только те времена вспоминают, и все говорят, как мы там дружно жили. А помните, как мы бегали на Сырдарью? Смотрите, как полетела ракета, не полетела. Так вот, ребята, что я хочу вам сказать. Всем, конечно, большое спасибо. 8-й год пошел, как я Бориса Александровича похоронила, жить не хотела. Я ударилась в пьянку. Я в жизни не пила. Мне никто не верил, что я пью. Я в больницу попадала, меня спрашивают, какой недостаток? Я говорю, алкоголичка. Никто не верил. Что я вам хочу сказать? Все надо пережить. И всем я вам здесь присутствующим желаю здоровья, долголетия, счастья, радости в жизни, во внуках ваших, дочерях. И все будьте здоровы. Вы меня извините, пожалуйста. Это мой супруг. Браво! Вы не начинаете провожать. Поэтому, ребята, давайте, сегодня сообщество, между прочим, вот я даю оценку, всегда, ну, может быть, совсем не настоящий, но тем не менее, я считаю, сегодня настоящая оценка. Сегодня общество собралось. Вот те, которые повзрослели, а то бывало балаган, кого справа, слева, то военноприемка, то те, я оставил, в конце концов, я уходил раньше. Сегодня я с удовольствием вас каждого провожу. Дома. Дома. Стало время. Но тем не менее, давайте возвращаться к реальности. Ловко получил. Тяжелый сегодня обстановка. Я записываю все, что вы говорите. Я не записываю, ты не слушай. Володя, звони мне. Сегодня сложилась сложная обстановка, между прочим. Вот по этой нашей тематике сегодня, к которой мы обратились, вот, и дальше, куда мы движемся, вот в этом отношении. Мы вот и с Татьяной Павловной как-то были, есть у нас такая организация, очень мощная, ядерная ядерных исследований, были один из институтов. И там вот это все мы совместили начало вот испытаний, вот это то, что связано с ядерной энергетикой и так далее, и пришли к выводу. Сегодня тот момент настал, когда вот мы, те, которые вот здесь сидящие, не подсказывали, не шутите, кстати. Тем, которые мы сегодня остались, мы должны на вздохе, на издохе, в конце концов, и тем не менее, я призываю вас. Не, Костя, вот тогда я не буду. Непослушный Я не ребенок привык, Вова. понимаешь ли?
Я сегодня ничего говорю. Вот, поэтому сегодня должны все-таки нас напоили, возможно, нам, всем здесь сидящим, вот в этом отношении. Молодежь, подумай, молодежь нашу, насколько это возможно восстановить. Не восстановить, а направить на то, что вот мы, вот все здесь сидящие, а то мы так покорились, что старичье, ничье, и в конце концов ничего подобного. Вот если на каждый на своем месте, эта молодежь немножко направить на свой путь, а путь какой у нас? Очень простой. Россия. Россия, братцы мои. Национальная безопасность, это очень много сегодня значит. Мы сегодня так живем в эйфории, что ну потому что мы Донбасс, ну потому что мы это... Ничего подобного. Сегодня это очередная проверка нас. Поэтому, ребята, я вас уважаю. Уважаю за то, что вы прибыли сюда. И даже не за это, а за то, что я вас всех знаю прекрасно. Что вы настоящие наши люди, нашей страны, нашего государства. И никогда не оставите ее вот так вот просто дать черт с ним, как катится, так и катится. Этого нельзя допускать. Я еще раз прошу наполнить бокалы наполнить и выпить за нашу Россию. Кого за кого? Наполнить бокалы. А пока наполнили бокалы, Когда наполняют бокалы, можно сказать. то, что я не сказал. 30 секунд. Если можно, 30 секунд. Внимание! Я не буду представляться, потому что это ни о чем не скажет. На самом деле, Да мы все вас знаем. давайте просто, говорится, Это вы представитель вы знаете, я не буду, правительства? ну, меня можно уважать, не уважать, это как угодно, говорится. Я просто это самое, не буду говорить ни о работе, ни о чем, говорится. Я просто хочу сказать о своих личных ощущениях, которые, может быть, являются главнее всего, говорится. Как я себя чувствую, как я хочу жить, кого я хочу видеть рядом, кто мне так помог стать в жизни тем, кем я стал, говорится. Вот об этом хочу сказать. И хочу сказать о том, что все, кто приехал, а до меня приехало очень много людей тогда на Байконур, говорится, Владимир Алексеевич мне вообще помог стать, это не личное самое, как бы там. Я просто хочу сказать, что пожили долго, как хотите, как можете, говорится, не болели, говорится. Я тоже этого сам себе хочу пожелать. Чтобы мы приходили сюда, потому что общение – это самое главное, что есть в жизни, говорится. Работа есть там, все и прочее, всегда оно есть, говорится. Или нету. Но есть общение, которое позволяет, так скажем, почувствовать себя счастливым. Давайте выпьем за наши эмоции, вот, за то, чтобы мы жили, сколько хотим, сколько можем, говорится. Всегда считали, что мы счастливы, а мы счастливы на самом деле, потому что у нас есть друзья. Коллеги, давайте выпьем за это. Так, языки стали и закончим на этом. За Россию. За Россию. Так, сейчас, в общем. Слушай, вот как бы научиться одновременно снимать и выпивать? Вот вопрос здесь. Ответьте на этот вопрос. Разрешите зачитать, конечно, может, немножко наивные стихи, посвященные нашей памяти о войне. И поздравить вас всех с 70-летием великой нашей победы. Была война, немыслимо далеко, где-то там, за горизонтом дней, но только боль утрат жива в народе, у каждой семье все говорят о ней.
Судьбина горькая отчизны, страдания, боль, немыслимых потерь. Кто виноват, кто прав в жестокой битве, попробуй докажи хоть умному теперь. А раны на земле и в сердце живы. Что значит дорогого потерять? Кто не любил и не страдал при жизни, тому, конечно, не дано понять. И те бойцы, что шли в сражение, давно в земле и беспробудно спят. Пусть не каждый был в бою героем, но для меня он, безусловно, свят. Кто был в тылу, страдал не меньше, не жизнь, а каторга была, и рабский труд. Ерунду. Вай. Подождите. А поэтому слушайте. Поэтому сегодня еще раз большое спасибо, что вы прибыли. Хоть я покланяюсь каждому. Ну, сборы вот эти сегодня, они тяжелы тем, чтобы когда начинаем оповещать, один через второго, ты через третьего скончались. И здесь надо понять, как мне это тяжело. Я почти в стихах. Всего доброго. Спасибо. До свидания. Для того, чтобы собрать нас всех вместе, сколько нужно человеку потратить энергии и желания. А желание главное. Вот. Я думаю, что он, конечно, не один. Но от тех, кто не участвовал в этой организации, я хочу сказать большое спасибо. Спасибо. Давайте, рассказывайте. Вы знаете, я вам сейчас маленькую историю расскажу. Давайте вначале станем. Так, вы там поднимите голову повыше сюда, чтобы ваше лицо было видно. Я вот вам сейчас расскажу про... Тихо, внимание. Да, пошел. Здесь кинофильм идет о том, что как мы встречались по поводу космонавта нашего Гагарина. Да. Вот я вам расскажу. В 1984 году мы в Байконуре, значит, копали огород. Знаю где. Приезжаю, смотрю, там у соседа два каких-то незнакомых человека сидят. Я говорю, ну что вы там сидите просто так? Давайте мы вместе покопаем. Они согласились, мы покопали. Уехали они потом, попили чаю. Я прихожу домой, газету открываю. А это, оказывается, дублирующий космонавтов. Александров и Лазарев. Вот так вот. А оказывается, они мне вскопали огород. Ну вот видишь, я даже знаю, где этот огород был. И, кстати, поразительно, тогда был большой урожай. Я говорю, если бы не вскопали мне космонавты, урожая бы не было. Вот такой маленький интересный эпизод. Очень даже острый, хороший эпизод. Да. Действительно. Ладно, Ладно, счастливо. До свидания.